работаю в Музее истории трудовой славы в одном лице. Очень непросто. Почему? Потому что любая идея, она притворяется, так сказать, должна притворяться кем-то, рук не хватает, но в итоге я и сам идеи эти, так сказать, рождаю и в итоге реализую эти идеи. Как удается? Удается, ну вот, удача, я считаю, то, что мы, так сказать, достойно встретили 50-летие Западного Донбасса. Ряд публикаций были в наших средствах массовой информации в Павлограде. Вот. Мы, я поддерживаю ветеранское, так сказать, наше движение. Какое-то ну, движение я имею в виду в том смысле, что оно играет огромную воспитательную, моральную, нравственную так сказать, роль. Вот. вот этим я занимаюсь. И, естественно, вот это сегодня презентация книги в сценах Национального горного университета, презентация книги Западного Донбасса-50. Вот, это тоже плод так сказать, наших, на, нашего труда. Вот. Удалась эта книга, я думаю, удалась. Почему? Потому что там задействованы все были те люди, которых воистину называют, сказать, на нашей земле, что легендами Западного Донбасса, которые, так сказать, у истоков рождения Западного Донбасса. И, безусловно, она представляет огромный интерес для нашего края, ну и для Национального горного университета, для учащихся, для преподавателей. Почему? Потому что это институт, он как бы частица, и его участие огромная частица, что в том подготовке кадров, вот, и немаловажная роль в этом сыграл и Национальный город университет. Поэтому это совместно то, что мероприятие сегодня вот это мы провели, я считаю, огромную роль. Вот, оно, так сказать, что и студенты, и преподаватели, и почитают это, читайте на здоровье, как говорят. И я считаю, что она достойное место, так сказать, и роль сыграет и в дальнейшем воспитании молодого поколения. Работал в комбинате Днепрошахтострой буквально с дня его создания и до 1988 года. Прошел путь от мастера до начальника комбината, где я без малого 10 лет отработал, и потом 17 лет работал директором дирекции по капитальному строительству объединения Полорад уголь Ну, в жизни за этот период с 1957 года по 2005 год моей трудовой деятельности, конечно, было очень много всяких и сложностей, и, и хорошего было, и тяжело, и всего, всего было. Самое запоминающееся – это когда сдаешь крупный объект. Вот, допустим, начальником пускового комплекса шахты Западно-Донбасска 21-22, ныне шахта Сташкова, куда надо в течение года коллективом комбината с привлечением субподрядных организаций выполнить очень большой объем как горных работ, так и объемов по строительству поверхностного комплекса. И когда это все удается сделать установленный срок, то, конечно, получаешь от этого потом очень большое удовольствие. Павлоград уголь все время старался держаться на плаву. И шахты, и Павлоград уголь на плаву. Только за счет того, что у нас было строго заведено. Тысячу тонн добыл. 20 метров проходки, то 10 метров проходки отдай, добыл следующий 1000, а 10 метров проходки, вы слышали цифру, добыли, ну, предположим, 4, 487 миллионов добыли вот за 50 лет, а проходки отдали 5000 метров, ну, и со всеми последствиями. Так что у нас вот это соответствие добычи или подготовки очистного фронта и его добычи угля, оно соответствует необходимым параметрам для того, чтобы шахты нормально работали и выполняли свою и проектную мощность, и производственную мощность, потому что производственные мощности зачастую или выше проектных, ну как сейчас, предположим, вот в этот период, или несколько ниже, но ну, во всяком случае вот.